только что откапиталили мотор. Сейчас будем делать первый пробный тест. Оставайтесь с нами. Долгие 3 недели мы заставляли себя ждать и мучаться, чтобы она поехала, но это не передать. Это ощущение, которое сродни сексу. Она едет, причем она едет довольно быстро. Быстрее нагрелись. С Богом. Передаваемые ощущения. Вторая втыкнулась, отлично. Тут, наверное, на первой надо заезжать. Тихо. Сейчас я сюда подам. Ух ты, блядь! Мужик. Ти що, жорстко пригнув. Ти бачив? Сигналчик не работает. Мужик, думаєш, що ти йому. Мы едем на новом моторе. А что сцепление, док, як вроде педаль проваливается поначалу. Я нажимаю, как бум, проваливается, а потом выжимаю. А ну сейчас третью скорость здесь надо попробовать включить. Чего? Давай вийдемо напряму. Да, что-то сцепление не то. О, третья отлично включилась. Отлично. Надо, наверное, чуть прокачать его ще. Вот так якось провалюється, а потом підхватує сцепление. А давление единичка, не увеличилось, глянь. Чого воно таке мале? А в тебе було більше? В принципі, да. Та хоча воно і таке й було. А щось я тут розвернуться і я назад поїду. Я не хочу туди зараз їхати, в той поворот. Задньої нема, так? Не знаю, я ще не пробував. Чи виїдемо за стоянку, розвернемося Давай там? виїдемо. Там. Ця адська ручка це